Всем привет! Вы на канале 4 совы. Ставьте лайки или дизлайки. Подписывайтесь на наш канал. А сегодня мы с вами рисуем сюжет мультфильма «Маша и медведь», серия 26 «Осторожный ремонт». Серия начинается с того, что медведь утром вышел проверить почтовый ящик и обнаружил в нем бандероль своего друга Усатого-полосатого. Тот прислал ему портрет, где они вместе с Мишкой. Медведь пытается повесить портрет на стену, выбирает подходящее место, и в это время приходит к нему Маша, начинает командовать выше, ниже, правее, левее. В итоге их попытка повешать портрет на стену не увенчалась успехом. Произошел взрыв телевизора, и пришлось сделать ремонт. Более подробнее вы сможете узнать в самой серии мультфильма. А сейчас я предлагаю вашему вниманию ознакомиться с цветами и выучить их. Кто не подписан на наш канал, подписывайтесь. Если вам понравилось данное видео, ставьте лайки. Если не понравилось, дизлайки. До новых встреч и пока-пока. Черный. Оранжевый, зеленый, коричневый, серый, розовый, желтый, коричневый, светло-коричневый, коричневый,